В случае, если есть простуда. Простуда, першение в горле, сильная закисленность и нет молочной непереносимости. Даже если она есть незначительная, как у меня. Потому что после молока у меня появляется налет. То в этом случае экстремально сода с молоком. Потому что если растянуть состояние першения в горле, простуду, то, по сути, потом может и кашель появиться, и вплоть до температуры. Нормальное состояние сода с молоком 1 раз в день. Вне зависимости от приема пищи. Но еще есть противопоказания. Но при этом, как в моем случае, я в декабре дважды болела какой-то там нетипичная простуда, очень массивная, 4-5 дней. Я отпаивалась содой с молоком 4-5 раз в день. Да, это состояние тошноты, что ты не можешь ничего между промежутками, между температурой. Но это спасло. Но еще и особенность. Парацетамол лучше не брать. Когда во время температуры, у меня была температура 39-38, парацетамол вообще не работал. Но при этом, если цитрамон растолочь и запить, добавить в теплую сладкую воду и выпить, то реакция была лучше. Поэтому сода с молоком, это универсальный способ в случае простуды, болезненности после дождя, после холодной погоды. Особенно в Питере, как сейчас.